Дома подыскивал себе какой-то мангал, в основном жарил на кирпичах. Вот. У меня был железный еще старенький мангал. Делать чего-то покруче. Потом думал сделать стационарный. Потом так прикинул по денежке, получается слишком это дорого. Ну и плюс нецелесообразно его нельзя не переносить никуда, если что. Потом увидел в интернете вот этот вот мангальчик. Мне сразу понравился. Он очень симпатично выглядит, фактура камня, его внешний вид вообще. Плюс он очень удобен в эксплуатации. Его можно переносить. В крайнем случае, если я захочу придвинуть беседку, я перенесу в другое место. Он собирается обратно туда-сюда минут за 40. Это не слишком долго. Ну и плюс, конечно, мне понравился его внешний вид и удобность в использовании. На нем можно жарить как обычный шашлык, свинину, курицу. Также можно рыбу. Я лично на нем уже жарил даже куриные крылышки. Очень, кстати, классно получается. Очень шикарная штука в использовании. Плюс очень прекрасно выглядит. И очень необычно. Сейчас таких мало у кого есть. Допустим, можно приводить друзей и хвастаться. Вот какой у меня есть мангал. Просите.